Всем привет! Большинство автовладельцев знаком такой вот звук. Когда гремит или стучит суппорт, особенно по неровной дороге. Прям едешь, такое ощущение, что тут вместо колеса ведро с болтами. Причина в чем? В том, что изнашиваются вот эти вот направляющие, вернее даже не направляющие изнашиваются, а вот это вот здесь это отверстие, которое внутри. Оно раздалбывается и получается вот такой вот люфт. И когда вы едете, оно вот так вот туда-сюда тарабанит. Значит, что я придумал? Походил, подумал. Я недавно другу менял колодки на Opel Corsa, и у него там интересная вещь была, сейчас покажу. Итак, вот это направляющая. Вот отсюда ее выкручиваем. Вот видите, она в хорошем состоянии, не побитая, ничего, но вот сюда мы ее вставляем и видим, как она бьет. И слышно, как она стучит. Так, что я придумал? Значит, как я говорил уже, менял другу колодки на Opel Corsa, и там интересная штука была. Вот эти вот направляющие, они там, ну, чуть-чуть там другие, но вот там такая выборка. И тут стоит такое резиновое кольцо, где-то сантиметровое такой длины. И оно чуть-чуть выпирает и не дает ему стучать там. В общем, пошел я порылся, посмотрел, что у меня есть. И вот нашел вот такие вот две резинки. Взял я на дрель, одел эту направляющую и рукой придерживал болгарку и сделал вот такие вот пропилы, куда вставил вот эти резинки. Вот, и видно, что они чуть-чуть торчат больше, чем это направляющая. Значит, смотрим. Вот, это родная направляющая, без резинки. Видно, как она гуляет. Теперь берем с резинкой. Вставляем туда, она плотничком туда залазит. Ну, она когда закручивается, то она хорошо вставляется. И все, и видно, что она вообще не гуляет. Все, вот так вот. За 1 гривну можно сделать бесшумные суппорта, чтобы они не тарабанили. Сейчас пойду еще покажу, как я это делал. Итак, брал я вот так вот, включал, держал болгарку рукой и вот это вот делал канавку. Пару раз подгонял, чтобы не было слишком глубокое, потому что если будет слишком глубокая, резинка туда упадет ниже этого вала и будет этой направляйки, и толку от нее будет мало. Я уже потом раздолбал, сильно глубокие сделал эти канавки, и резинка туда падала. То я подмотал нитку, капнул суперклеем, она поддубела, и уже сейчас нормально вот торчит. Так, ну иду я, короче, собирать и покажу вам результат. Итак, вот собрал я. Видно, что не шатается. И самое интересное, сейчас я придержу диск. Это тут колодка чуть-чуть. Уже так не тарабанит, как тарабанил. Уже намного тише. Сейчас еще колесо прикручу и покажу. Еще, кстати, тут тарабанят вот эти вот пружинки. Вот, прям слышно, как они дрынькают. Вот едешь, и оно бахкает. Вот у меня такая же самая скоба есть. И вот на ней вот эта пружинка. Вот я ее уже чуть-чуть подогнул обратно. Она уже от времени раздолбалась. Хорошо она... Ой.
Вот. Сейчас как она стояла. Вот так. Вот, видите, раз она плотничко туда, о, и стала, все, и не гуляет. Вот нужно вот здесь вот сжать его, чтобы оно не болталось. И все. И вот еще одна из причин, почему тарабанит. Вот это вот пружинка так называемая. Она вот сюда защелкивается и вот этой частью поджимает пружинку вот к этому отливу. Вот сейчас покажу. Вот, видите? Вот эта часть пружинки, она прижимает колодку вот сюда, не дает ей вот так болтаться. Поэтому нужно взять, оно уже от времени вот здесь разжимается, и вот тут начинает сама скоба вот так бегать. Вот тут снимаете ее и плоскогубцами или кусачками вот так поджимаете, чтобы оно плотно туда оделось. И плюс вот это место тоже, этот язычок чуть сюда подогнуть. И вот этот язычок чуть сюда подогнуть. И так колодка туда плотно становится, и она там не болтается. И потом уже ни суппорт не стучит, и ни колодки не трепыхаются. Все. Подогнул я вот эти вот части. Вон прям видно, они аж наклонились сюда. Теперь берем, вставляем колодку. А теперь смотрите, как она там плотно сидит. Вообще не гуляет ни туда, ни сюда. Ну, тут понятно, тут суппорт ее прижмет. Это она уже об диск вот так туда-сюда. Но уже зато вот так она вообще не ходит. А то прям эта скоба, она прям аж болталась вот так вот. Поразгибались все эти, уже усталость металла. Поэтому вот таким вот образом можно поджать, и оно будет жить дальше. Все, а теперь то, что надо. Сейчас опять диск прижму. Видите как? Нема никаких дребезжаний и тарабаний. Сейчас еще раз колесо соберу. Ну вот, теперь совсем другое дело. Все, ничего не стучит. Идем с той стороны, смотрим. Отлично. То, что надо. Так что бывают какие-то мелочи, которые раздражают, когда ездишь. Еще вот такая мелочь может быть. Как этот колпачок. Тоже надо приклеить его или что. Он тоже может дребезжать. Все. С суппортом разобрались. Все, ребятки. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Делитесь этим видео с другими людьми, кому нужна помощь с такими вещами, у кого проблема с дыренчанием. Все, ребятки, пока.